Здравствуйте! Сегодня наша онлайн-встреча обращена к нашим юным подписчикам. Сейчас мы хотим вам рассказать о замечательной книге писательницы Ольги Малышкиной. Книга эта называется «Приключения котенка Брыся». Когда читаешь это название, сразу возникает вопрос, как можно было дать котенку имя Брысь? Но ответ можно найти на страницах этой книги. Этот вопрос, кстати, очень часто задают на встречах писательницы. Она очень любит на него отвечать. Итак, почему же Брысь? Дело в том, что когда Брысь появился на свет, его мама-кошка сказала, что им, кошкам, имена дают люди. И когда маленький котенок впервые встретился с человеком, то первое слово, которое он услышал от него, было слово «брысь». Котенок подумал, что так его будут звать. И с тех пор всем своим друзьям он стал представляться только под этим именем. Имя ему очень понравилось, а человек, который дал ему это имя, даже не подозревал, что не просто дал котенку имя, но и определил его судьбу. Ведь судьба его не простая, а очень интересная и необычная. Дело в том, что этот кот умеет путешествовать во времени и пространстве. Но об этом расскажет уже другая книга Ольги Малышкиной, и называется она «Брысь или кот его высочества». Однажды Брысь попадает в далекие времена, во времена царствования одной династии Романовых. И начинают с ним происходить очень интересные события. В том числе ему удается найти исчезнувшую в годы Второй мировой войны янтарную комнату. Книги Ольги Малышкиной будут интересны как маленьким читателям, так и ребятам подросткового возраста. Ведь здесь не только интересный рассказ, но и много исторических фактов. Книга Ольги Малышкиной «Брысь или кот его высочества» вошла в 2016 году в список лучших книг года. Мы вам советуем ознакомиться с этой книгой. До свидания, до новых встреч!